В Йеллоустонском национальном парке в США нашли первого оленя, зараженного инфекцией, которая превращает животных в подобие зомби. Специалисты предупреждают, что болезнь может перекинуться и на людей, пишет издание The Guardian. Хроническую изнуряющую болезнь, распространяющуюся среди чернохвостых оленей, вызывают прионы, аномальные белки, поражающие головной мозг и нервную систему. Когда они проникают в мозг оленей, те становятся сонливыми, начинают спотыкаться и чахнут. Зараженных животных отличает пустой бессмысленный взгляд, из-за которого хроническую изнуряющую болезнь и прозвали болезнью оленей-зомби. Хроническая изнуряющая болезнь опасна, неизлечима и всегда заканчивается летальным исходом. Остановить ее распространение крайне трудно. Патоген может годами сохраняться в грязи или на поверхностях и способен выдержать радиацию, нагревание до 600 градусов и обработку формальдегидом или другими дезинфицирующими средствами. Пока хронической изнуряющей болезнью заражались только чернохвостые олени и родственные им животные. Известных случаев заражения людей или домашнего скота пока нет, однако эпидемиологи не исключают такой возможности. Они проводят аналогию с коровьим бешенством, еще одним прионным заболеванием, которое появилось у животных, но представляет опасность и для людей. Вспышка коровьего бешенства в Великобритании демонстрирует, как в одночасье все может пойти кувырком, когда болезнь, например, перекинется со скота на людей. В данном случае речь идет о потенциальной возможности, что произойдет что-то подобное. Никто не говорит, что это непременно случится, но важно, чтобы люди были к этому готовы. Кори Андерсон, эпидемиолог. Один из возможных сценариев, ведущих к заражению людей, связан с употреблением больных животных в пищу. По некоторым оценкам, в 2017 году американские охотники подстрелили и съели от 7 до 15 тысяч больных оленей. И с тех пор эта цифра каждый год росла на 20%. Появление хронической изнуряющей болезни в Йеллоустоуне может ускорить этот процесс. Ранее сообщалось, что на острове Джерси, в проливе Ла-Манш, у голубей обнаружили болезнь, которая превращает их в зомби. Одно из проявлений болезни неврологическое. У зараженных особей сильно искривляется шея, возможно появление дрожи в крыльях и проблем с координацией. Также наблюдаются слабость, худоба и зеленый помет.